пришел поддержать нас. Всех вас спасибо вам большое. Хочу сказать спасибо Аукционному э, дому Золотое Сечение, да, моим друзьям, сказать, да, Леша, Миша, спасибо вам большое, что поддержали нас. Э, огромное спасибо тем, кто нам помог. Маша, интернета. Э, не вижу Машу. Спасибо большое. Э, очень хочется мне сказать интересно, момент, один, который мы сейчас обсуждали, который пришел в голову, понимание того, что мы сейчас делаем одновременно на несколько замечательных абсолютно дел. А, с одной стороны, тут собрались люди, которые не безразличны к бабушкам, дедушкам, к старичкам, которые проживают в, в, в Киевской области, на помощь которым оценивала программа, на, того, на программу, в которую мы собирали деньги, программа Дельная страница». Хочу обратить внимание, что это первая программа и наш фонд, один из первых фондов, который начал целевым образом профессионально заниматься помощью именно старикам, которые проживают в для старе. Но что для меня лично важно отметить, я убежден, интересуюсь уже много лет современным украинским искусством. И сегодня, какой-то такой сошлись вместе, воедино, э, вещи, которые не безразличны. Да? Я хочу сказал, всех художников, которые предоставили свои работы, всех коллекционеров, галеристов, все, чьи работы вы видите здесь сейчас, эти да? люди, они отдали часть своего творчества, часть себя для помощи другим. То есть мы, все, кто здесь поучаствовал, мы одновременно поможем нашему современному искусству, которое переживает точно так же, как и вся страна, лучшие времена. Точно так же мы сможем вам помочь поддержать стариков, которые проживают в 12 домах престарелых в Киевской области, это порядка 600 человек. Большое вам всем спасибо. Я хочу всем пожелать хороших покупок, хороших интересных торгов. Я надеюсь, что каждый уйдет с тем, на что он положил в глаз. И благодаря вам мы сможем сделать очень-очень много хорошего. Спасибо. Легкой руки.